Нещодавно в актовому залі Ковельської музичної школи відбувся сольний концерт. Давала його учениця шостого класу Лена Жунке. Присутні у залі мали змогу послухати прекрасні твори Вівальді, Хачатуряна, Монті, Дремлює, Гумоляки, які Лена виконала майстерно і професійно. занимается зеленую Жунки Татьяна Володимировна Корнева. Татьяна Владимировна, скажите, откуда берутся талантливые ученики? Я думаю, что все дети талантливые. Вот когда они появляются на свет, они все уже талантливы. Но когда они поступают в музыкальную школу, многие свои таланты постепенно теряют из-за того, что не трудятся. Вот. А кто трудится, тот свой талант раскрывает. Вот, в частности, вот Лена, она очень много трудится. И вот из-за этого она развивает свой талант, свои способности, из-за этого у нее такие вот успехи. Легко заниматься с Леной? С Леной заниматься по-разному бывает. Бывает легко, бывает очень трудно, но с ней всегда заниматься интересно. В березні цього року Лена брала участь в обласному конкурсі скрипалів, де виконувала твори австрійських і українських композиторів. Як правило, на конкурсах не аплодують, та після Ліниного виступу зал вибухнув аплодисментами. І зайняти нею перше місце серед учнів шостих класів стало вагомим підсумком великої праці юної скрипачки і її викладача. Лина также успешно занимается на фортепианном отделе у выкладача Натальи Володимировны Тышек. В прошлом году она принимала участие в областном фортепианном конкурсе де заняла третье место. Леночка, скажи, пожалуйста, сколько часов в день ты занимаешься? Я занимаюсь как когда, но обычно от, от 3 до 4 часов. На скрипке? Ну, да, ну на скрипке, на фортепиано бывает иногда меньше, иногда больше. И какие произведения из тех, которые ты играешь, тебе больше всего нравятся? На фортепиано мне больше нравятся произведения классиков и романтиков, листа, листа Шопена. А... На скрипке не украинский автор, и тоже классик. Скажи, а как ты учишься в общеобразовательной школе? Ну я успеваю, ну отлично учусь. Я не знаю, как в этом году, но все года была все. До речі, вчора у Лени був день народження. Їй виповнилось 13 років. Хай щастить тобі, милая дівчинко.